Просыпаешься ночью в холодном поту, везде видишь пилы, не помогают таблетки, значит доктор направил на канал Флупдупа. Привет! Сегодня расскажу, как выживать против миликов. Я Америку не открою, если ты true и все знаешь, то ничего нового не услышишь. Но спасибо, что заглянул. Итак, речь, если что, пойдет о КВ в большей степени. Поехали! Первый и самый главный, по моему мнению, пункт защиты от миликов — это внимательность плюс модуль, который дает всю мощь мили оружию. Модуль невидимости. Следишь за картой, и как только милик уходит в невидимость, ты уходишь сразу за ним, или через сколько-то секунд, он же не сразу появится рядом. Главное не стрелять после того, как заюзаешь модуль, даже если этого очень хочется. Нельзя выдавать свое положение, пока рядом рычит акула. В таком случае собака будет ехать вслепую, и шансы на удачную атаку падают на сколько-то процентов. Всей команде что ли уходить в инвиз и ждать? На самом деле по ситуации. Иногда можно и всей команде, но чаще всего в группе есть игрок, который совершенно не несет никакой полезности против миликов. Он хорош для боя с другими сборками, но вот против миликов тупо мясо. Поэтому пусть он и будет мясом. Это лучше, чем ситуация, когда милишка убивает других более опасных игроков, оставляя его напоследок. Сидишь или сидите в инвизе, ждете, когда копия комбайна атакует его. Они развернулись и уехали? Окей, после отката модуля повторить то же самое. Здесь вы должны навязывать свой бой, не они. Как вариант, можете не ждать отката невидимости и пойти в атаку, так как милики в этот момент все видимы и не смогут спрятаться. Но не нужно забывать, что они быстрые и смогут убежать в конец карты. Поэтому еще один пункт: не ждите свою смерть, забившись в угол, вы не сможете отступать в нужный момент. Всегда должно быть какое-то расстояние позади. А идти в атаку надо в случае ошибки противника. Застрял, оторвался, перевернулся, слишком близко подъехал. Просто так, а пошли у них нет инвиза, не проканает. Еще и на развороте получите копье под ребро. Против фулл-мили уход в инвиз не так хорошо работает, потому что они по очереди становятся невидимыми. Но все равно кого-то спасет или даст несколько дополнительных секунд. Если на твоем ховере стоит двигатель на откаты гиды вместо инвиза, это хреново. Значит, ты не сможешь совершать неожиданные атаки или защищаться от мили их же тактикой. Следующий пункт звучал на моем канале столько раз, что мне кажется, это уже баянище. Ну ладно, еще разочек. Бампера. Без них ты труп. Даже пауканы ставят бампера, ноги — это не единственная защита. Ховеру по бокам нужны хотя бы самые простые лезвиекрылы, часто спасают от удара комбайном. Конечно, от наклона они не спасут, и в бок легче всего забрать ховер. Но чаще всего милика принимают лбом, там бамперов больше, и лучше, если твой крафт сможет при этом атаковать. Бампера, стрельба под себя — это конечно хорошо, но самое страшное для ховера — это рога милика. Не буду говорить, что сбить их надо в первую очередь, так как крафты все разные, где-то искра стоит открыто, два залпа даешь, ее нет. Но если видишь, что рога хлипкие, установлены на слабых деталях, сбей сначала их. Есть матерые милишники, у которых рога продуманы, паровозный отвал, лафеты и разные трудно сбиваемые штуки. В этом случае нужно сбить лезвие и все, что торчит острое. Оставшаяся прямая стенка все еще опасна, но уже в меньшей степени. Как вообще нужно начинать бой с любым миликом? Он едет на тебя, и как только подъезжает на расстояние работающей искры, жмешь эгиду. Она даст не так много времени, может всего лишь секунду. Если эгида не закрывает весь твой нос, тогда или переделывай крафт, или забудь об этом пункте. Еще кое-что о рогах. Если они сбиты, тот чувак, что был мясом, должен попытаться сбить их или попасть в искру. Не продолжай лететь задом. Сразу нажимай вперед и перелетай собаку. С очень длинным крафтом нужно быть аккуратным, так как копья при перелете могут задеть задние ховеры. Это, к примеру, о метовых крафтах с тайфунами, а там потеря зада критична. Перелетаешь милика, разворачиваешься, продолжаешь бой и так далее. Скорее всего, милик даже не будет воевать с ховером, как только увидит, что ничего не может сделать, и попытается сменить цель. Что если не получается перелететь собаку? Она будет толкать ховер, пока живы отвал и бампера. Нужно попытаться поворачивать влево-вправо. Милик постарается это контролировать, подруливая вместе с тобой. Когда ховер удается разболтать, есть шанс подловить противника и повернуть в противоположную сторону. То есть, допустим, ты поворачиваешь влево, милик тоже влево. Меняешь направление чуток, но уже готов резко перенаправить крафт. В этот момент он рулит вправо, так как видит, что ховер шатнулся в другую сторону, и тогда сразу выруливаешь в противоположную. Получается, колесник едет вправо, ты влево. Маневренность колес не такая классная, поэтому времени будет достаточно отлететь на расстояние и добить его или сбить все то, что мешало перелетать крафт. Еще кое-что о том, когда собака толкает ховер и ее не перелететь. По сути, ты выбираешь направление, куда двигаться. Милик только пытается сбалансировать ховер у себя на носу. Задом никогда не лети к стене. Никогда. Если только это не холм, на который сможет залететь, а Миль не сможет.
Любая стена — это конец раме. Собака толкает только потому, что не хватило силы удара наклонить крафт. Стена — это второй шанс. Ну, про отбивание искры вообще есть ли смысл говорить? Разумеется, ее тоже надо сбить, так как это баф урона комбайну. Приоритет рога или искра, потом кабина. Почему не комбайн или копья? У комбайна такое количество хп, что отбить ты его не успеешь до того момента, как он приблизится. А когда он уже близко, стрелять в него не сможешь, поэтому все то время, которое потратишь на комбайн, будет потрачено впустую. Копья можно успеть сбить, но какой смысл от этого, когда рога остаются живы? Они наклонят твой крафт и комбайн сломает раму. В основном все сказанное касалось ховера на геликах. В некоторых случаях пульсара, зависит от крафта, но что с другими? Ховер с пушками. На фулл цунамков, конечно, шансов мало, но если в вашей пати есть тайфун, скорее всего это не приоритетная цель. Что же может помочь пушкарям, да и всем тем, кто имеет шанс выделить одну энергию? Это модуль Oculus. Все больше и больше игроков начали его юзать. Изначально я даже хотел отдельное видео сделать по нему, но было бы слишком коротко. Стоящий ли это модуль? Однозначно. Со своей задачей он справляется, несмотря на то, что иногда может соврать. Ну не соврать, просто он показывает цель с небольшой задержкой. И когда второй невидимый враг вдруг окажется ближе, чем первый, прямо в тот момент, когда кружок обнаружения на миникарте обновится, может показаться, что модуль врет, не переключается между целями. Но такое происходит очень редко, по крайней мере при мне всего раза 2 на КВ было. Поэтому не забывай, что Oculus имеет мини-КД на обновление информации. Это не супер точный прибор, но еще тот чит. Для большей эффективности модуль можно апнуть. Точнее нужно, так как деталь синяя не столь дорогущая и всего 2 улучшения на выбор. Информацию он дает только владельцу, так что сообщай всем остальным, где находится невидимая цель. И тут мы плавно перешли к еще одному пункту – прострелы. Даже на пушках ты обязан простреливать места, где потенциально может находиться противник. Часто хожу по разным стримам и иногда меня разрывает на части. Смотрю и думаю, почему он сейчас не сделал прострел? Почему? Это так очевидно, что Мили проехал там. Раздели пушки на разные кнопки, если еще не сделал этого. Прострел с 2 стволов такое себе. Насчет гелиусов. Есть ложное чувство защиты в тот момент, когда ты простреливаешь какой-то проход. Так как думаешь, что все норм, никто проехать не может. Еще раз скажу, это ложное чувство. Опытные милики могут проехать в окно между твоими очередями из шариков. Поэтому не будь столь уверен, что у тебя все ок. Лучше отходи назад и продолжай стрелять. На тебе вот здесь собака передо мной где-то. Я видел. Где-то, вот он, да. Я минус, но ты должен добить ее. Про следы на земле кто только не говорил, я тоже упомяну. Очень полезная штука. Кстати, я их выключил для съемки какого-то момента и после забыл включить. Остался один на КВ против миликов, и мне Соклан говорит, ты что не стреляешь, следы не видишь? А у меня они отключены, вот это была подстава. Вернемся к пушкарям. Куда стрелять, как милик выбит? Искра, так как она не только замедляет крафт, но и перезарядку пушек. Если ты хорошо оцениваешь свои снайперские качества, можно стрелять под крафт, под комбайн. Зачастую собаки используют тонкие и легкие рамы, есть шанс выбить их. А если кабина не спереди, то есть комбайн стоит на решетках, то шанс выбить комбайн. Получится не у всех, но это реально. К тому же на некоторых крафтах искра находится под дном. Я с выставки брал много гибридов в других сборах, в каких-то случаях удавалось выбить комбайн с одиночного выстрела тайфуна. Конечно, это тест в гараже. В бою на ходу провернуть такое очень сложно, поэтому я и сказал про оценку своих снайперских качеств. С нашего клана Мяумур этим пользуется. Собственно, про выстрелы под комбайн он мне и сказал, после я пошел тестить. Как защищаться колесником? Ну вообще они все вымерли. Единственные, кто остались, это сами милики и тяжи, которые по сути тоже мили. Тяжам на жопу надо ставить паровозный отвал. Или другие бампера. Светляку, к примеру, не особо нужен паровозный отвал. Можно использовать бампера легче, так как при правильной постройке огнемета он пускает струи на 360 градусов и является номером 1 по истреблению быстрых милишек. С какой бы стороны не въехала собака, она лишится комбайна 100%. Все, это тоже минус. Это, кстати, не рабочая версия светляка, показываю просто как примерно тебе нужно переделать свой тяж, если он еще не стреляет во все стороны. А то на выставку никто не хочет выкладывать данную задумку, может кто-то еще не в курсе. Теперь перейдем к местам на картах, где удобно воевать против миликов. Рок-Сити. С двух сторон есть заезды наверх, это лучшие места. И обороняться с них удобно против многих сетапов, а против мили хорошо, во-первых, потому что подъем, скорость не растет, если не разогнаться, быстро не поднимешься.
Во-вторых, легко простреливать, а с Окулусом 100% знаешь куда. Поэтому если миликов много, фулл тима, к примеру, они стараются напасть сразу, чтобы ваша команда не успела туда подняться. Карта мост. Если против вас фулл мили тима, нужно занять мост, так как легко простреливать его и заезды на него, в случае чего можно спрыгнуть на воду. Или сделать вид, что спрыгиваешь, фейковый прыжок. В моем случае это срабатывало очень часто. Собака давит ховер, и как только ты подлетаешь к краю, противник думает, что ты будешь спрыгивать, и прыгает первым вниз. Возможно, это звучит смешно, но так оно и есть. Дерзкие и опасные милики захотят вас обойти с двух сторон, поэтому обязательно нужно выбить самых ближайших поднимающихся и быстро зафокусить их. Хитрожопы постараются победить захватом. В этом случае нужно накинуть как можно больше дамага с моста, после забайтить их на себя и отходить снова к мосту. Самая опасная карта — это город, но и на ней можно выиграть, используя кучи хлама из машин. Любое место, куда можно подняться, нужно использовать в удобном для этого случае. О таких местах я уже рассказывал в одном из предыдущих видео, повторяться не буду, просто приплюсую все те места к сказанному в этом ролике и получишь полное представление о выживании против милишки. А если тебе этого было мало или ничего не подходит, потому что кто-то не летает на ховерах или использует совершенно не метовое вооружение, тогда видео должно было начинаться так. Просыпаешься ночью в холодном поту, везде видишь пилы, не помогают таблетки, значит доктор направил на канал Флопдупа. Привет! Сегодня расскажу, как выживать против миликов. Никак. Подписывайся, кто тебе еще скажет правду.